Здравствуйте всем! Газовая плита Дарина. Бюджетный вариант. Такая плита у нас уже 15 лет, да, вот такая чистенькая. Вот, решили перейти на природный газ. Вот такой нам шланг подсоединили. Значит, там сделали счетчик. Вот, и перевели все комфорки у нас, жиклеры перевели на газовый. Но они их не меняли, они их просто расточили. И вот, как показываю, как сэкономить энную сумму денег на замену вот этого жиклера, потому что замена или переоборудование газовой плиты на природный газ нужно растачивать вот этот жиклер. Он находится вот здесь. Вот он. Его просто мы снимаем, небольшую дырочку делаем, совсем чуть-чуть толстой иголкой снимается вот эта скоба. Сейчас попробуем снять. Раз. Два. Достаем жиклерчик. Проверяем наличие резиночки. Мы их недавно меняли. Здесь растачиваем вот такую дырочку. Ну, наверное, здесь вот у нас было 129. Получается, где-то делаем 135. И все. Обратно вставляем. Вставляем плотно, проверяем. Все должно быть ровно, никаких перекосов. Одеваем, закрываем, защелкиваем, проверяем, что все стоит. И включаем плиту. Раз. Как видим, все горит. Ну, у нас горелочка. Хорошая подача. Все зажигается с зажигалки.